Добрый день! Я попробовал в интернете поискать, как развести костер при минус 15 и ничего не нашел, поэтому решил вам показать, как развести костер при минус 15. Итак, внимательно слушайте. Сначала нужно сложить дрова. Именно рубки небольшие, чтобы огонь зацепился за дрова. И потом дрова сложим вовнутрь. Составляем так, чтобы был такой круг. Этот круг можно делать диаметром поменьше, побольше. Если диаметр поменьше, можно будет вскипятить котелок. Но так как у нас цель сегодня вскипятить либо большой казан, либо сковородку, то мы сделали круг побольше. А также потом в этом кругу можно будет и шашлыки жарить. Создаем круг, и самое большое ноу-хау, обвязываем проволокой, чтобы это все не развалилось. И внутрь накидываем хвороста. Накидаем буквально спичку, хворост, и как видим, тепло поднимается вверх, вытягивает все, а снизу подсасывается воздух. И получается он как дымоход горит. Если даже можно послушать, сейчас звук такой, он как бы вытягивает оттуда. Ну, теперь нужно подождать пару минут, пока это все разгорится. Как я говорил, в минус 10, в минус 15 костер начинает понемножку тухнуть, потому что костер это химическая операция горения. Естественно, чем меньше температура, то есть чем ниже температура, тем он хуже горит. Поэтому иногда можно снизу оставлять такие лазы, естественно, для подхода воздуха. И, конечно, можно туда немножко поддувать. Главное преимущество такой структуры, что тепло остается внутри. А так как тепло остается внутри, то хватает тепла, чтобы костер дальше продолжал свое горение. Если мы сейчас эту структуру все разберем, костер, в принципе, довольно быстро погаснет. Ну что, плита готова. Можно ставить сковородку чугунную. О, вроде стоит совсем даже ничего. Сковородка готова. Надо проверяем на хлебушке, насколько она хорошо прожарилась. Будет у нас сегодня сухарики с чесноком. Хова. Хова. Ну еще нужно чуть-чуть температуры и нагреться. Еще немножко двигаем наши сухарики по краям. Накидываем чуть помидоров для вкусноты. Помидоры, конечно, можно резать на половинки, но это надо было, может, делать раньше, хотя можно и сейчас. Опа. В кипящем масле это очень хорошо делать. Опа-на. Все-таки только нагревается все. Вот. Ну ничего. Чуть-чуть можно готовить яичницу. Так как снизу температура очень высокая, а сверху температура минусовая, можно на самом деле испробовать и крышку. Яичница готова. О, совсем даже ничего. Ой. Можно снимать чугунную сковородку без прихватки. Опа. Садимся кушать. Вот начинаем жарить корюшку. Корюшка на костре. Хоть казан и распределяет температуру равномерно, видим, что в одной стороне она жарится, а в другой нет. То есть сковородку надо будет по чуть-чуть вращать. Вроде процесс пошел. Можно и приступать к еде.
Корешка готова. И теперь самый быстрый способ готовления шашлыков. Вертикальный. Оба-на, видите, чуть-чуть не подрасчитал. Хоба, хоба, хоба. О. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Шашлык готовится сразу со всех сторон. Оба-на. Если кто когда готовил шашлык на холоде, он снизу жар большой, а сверху холодно, и получается шашлык часто обгорает. А в такой, если готовить его так, то он сразу со всех сторон готовится. Получается намного быстрее, он намного сочнее. Самое интересное, что если бы мы шашлык жарили традиционно, нам нужно было бы сначала сжечь все дрова, сделать угли. Потом нам могло дров хватить, могло дров не хватить. Потом, как говорил, шашлык снизу подгорает, сверху нет. А сейчас посмотрите, шашлык кипит, и он кипит со всех сторон. То есть шашлык равномерно прожаривается, чего вообще, в принципе, в жизни достигнуть крайне сложно. Ну вот, шашлычок готов. Конечно, он кое-где подгорел, пока ел корешку. Но, как говорится, он приготовился еще до того, как сгорели все дрова. Получается, можно уже, оказывается, успеть съесть и яичницу, и корешку пожарить, и шашлык даже спечь до того, как прогорели даже первые дрова. Ну, ребята, подписывайтесь на мой канал, буду вам благодарен за комментарии и за ваши рецепты. Буду на костре готовить все, что попросите. Стараться, по крайней мере.